Озвучку делай, блядь. Какая нахуй озвучка? Я не... Тихо, где там тяна? Вон она, давай, тащи. Говори, Леша, разъебай, такой сырой. Сейчас будешь ты разъебаем, если ты не подсекешь вовремя. Бля. А она нихуя по самую жопу зачуфанила. Хорошо. Да вот ты посмотри, ёпта. Давай, Леша. Давай, Леша, поднимай еще разок ее. Веди ее ко мне, давай, давай. Тихо, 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 тихо. Ой, Слава дома. тебе, Господи, на. Ох, пизда, сачок весь на.